Вернуться туда? С ума сошел? Нет! Заберете грузовик и вернетесь с деньгами. Получите $2,5 миллиона каждый. Если вернетесь живыми. Так это правда? Залезай в машину. Ты должна быть очередной бродячий пес. Разве это не прекрасно? Мы так старались! Объявляю охоту открытой! 61-й, выходи! Да! Номер 61! Выдвигаемся после заката. Ничего без меня не можете. Убить их! Огонь!